Привет, с вами Анатолий, барыга печами, дымоходами из интернет-магазина Жарпарком. И сейчас речь пойдет вот про эту печь, которую уже я снимал, но это уже серийный образец. Это печь, которая называется Сента Пангалина. Вот такой вот здоровый талмуд по этой печи. Как она выглядит, как ставить ее, все здесь есть. Давайте почитайте самые интересные моменты этого введения. Зачем это нужна печь? Ее характеристики, то есть самое важное это кубатура помещения 150 кубов. Вот такие вот у нее красоты, то есть печи бывают в двух модификациях, это просто вот такая печь и печь с дымоходом. Одна называется Light, которая без дымохода, а другая просто Сента Пангалина. Вот так вот она выглядит в разрезе. Ну и, собственно говоря, я сейчас все расскажу и покажу. Вот это вот керамические чешуйки, которыми эта печь украшена. И с чего начать? Предлагаю начать снизу. Внизу у нас находится дверца. Здесь у нас идет регулировка подачи воздуха. Воздух подается не только снизу, но и сверху. То есть это можно назвать, грубо говоря, каналом дождя, потому что это не только щель обдувает стекло, но еще кислород доставляет в верхнюю часть. Дальше открываем и видим вот такую вот дверцу для того, чтобы можно было разжечь дрова, потому что печь компактная, у нее здесь достаточно не очень огромнейшее такое пространство, поэтому дрова будут стоять стаймя, или ее можно забить брикетиками. Значит, у нас здесь есть ящик. Все очень сделано прилично, приятно и красиво. Дверца чугунная. Здесь у нас дверь из стекла. Здесь стекло, Shot Robox. Стоит здесь шнур. Здесь шнур. Крепление на точку. И давайте смотреть, что внутри. Внутри по минимуму сварки это гнутая топка. Колосник у нее из стали. Стальной колосник, в который скапливается зола. Верхняя часть топки имеет огромнейшее количество поверхностей, которые препятствуют прямотоку. Кстати, это здесь все нарисовано. Вот одна поверхность, вот вторая. Вот у нас ящик, регулировка воздуха вот здесь. И давайте посмотрим уже верхнюю часть, как это что сделано. Здесь у нас чугун. Это кольцо снимается, чугунное. И печка, в общем-то, наряжается как елочка. Если вы смотрите мой канал постоянно, я уже, в общем-то, показывал про эту печь. Но это уже именно серийный образец. Печь уже идет с паспортом, так что я думаю, на момент выхода этого ролика уже будет на сайте термофора эта печь выставлена, а может чуть-чуть попозже. Чешуйки наряжаются просто, вот, вешаются на крючочки. Крючочки вставляются. Здесь у нас вот
конкретно в данной компоновке чешуйки терракотового цвета, они бывают еще белого цвета. Можно наряжать как елочку. В поставке печь поставляется следующим образом. Идет печь отдельно, и в коробках идет чешуйки идут. В общем-то, что можно еще добавить? Все это делается просто элементарнейше. Наряжается, все снимается как елочка. Дымоход состоит из двух труб. Первая труба и вторая труба. Высота дымохода. Давайте посмотрим вообще, какие здесь есть высоты. Так, где же они? Вот они. То есть сама печь имеет высоту 1,10 м, а если со всеми модулями дымохода 2,60 м. Можно поставить весь модуль, можно вот половинку, на усмотрение. Дальше. Как вы уже понимаете, те, кто разбирается в печах, это продолжение серии статика. Соответственно, имеет все те же вещи, как и статика. То есть вот здесь вот проходит воздух. Печь имеет внутренний контур, внешний контур кожуха, на который крепятся пластинки, и третий контур — это пластинки. Печка, с ней ничего не случится, ее не переклинит, ничего с топкой не будет, потому что между пластинками есть, как вы видите, щели. Соответственно, тепло идет через эти щели и снимается тепло. Мало этого, эти пластины сделаны из обожженной глины, а значит то, что пластины также являются теплонакопителем. Естественно, это не кирпичи. Естественно, это не печка сафари, которая забивается банными камнями, но эта печь имеет очень эстетически привлекательный вид. В общем-то, я вам все рассказал. Ждите эту печь в магазинах и ставьте ее себе. Печь отличная, мне очень нравится. Все, вот законченный производственный процесс, вот финальный продукт. И это все будет в магазинах. Ребята, забыл одну немаловажную вещь. Печку-то можно ставить в центре. Прям в центре комнаты. Она со всех сторон хороша и красива. Вот теперь все.